Кинокомпания Universal International представляет Угадай, кого? Вуди и его друзей в фильме «Меткая птаха». Режиссер Пол Смит. Художники Роберт Бентли, Лес Клайн и Дон Паттерсон. Сценарист Хомер Брайтман. Композитор Кларенс Виллер. Продюсер Уолтер Ланц. Гольф-клуб Пибли-Бич. Внимание! Начинается финальный поединок чемпионата Пибли-Бич по гольфу. За приз в $25 000 сразятся Деппер Денвер Дули, выступающий от коалиции потертых, и Вуди Вудпекер от птичьей братьи. Итак, господа, если вы готовы, начинайте! Твой первый удар, дружище. Нет, ты начинай. Нет уж, только после вас. Ну, раз уж ты так настаиваешь, так и быть. Я бью первым. Берегись! Прямо в лунку. Твой черед, приятель. Везет дуракам. Не будете ли вы так любезны? Тише! Удар! Это расплюнуть. Разбрызгиватель. Удар! Извините, тут мячик для гольфа не пролетал, не видели? Ну как же, видела. Удар! Удар! Очень напряженная ситуация. Дули промахнулся, но он быстро поправил положение. Вуди должен сделать невозможное. Сможет ли он? Он смог!
Наконец, мы подошли к 18-й лунке. Такая захватывающая борьба на финише. Длинный прекрасный полет и прямо на круг. Мяч зависает на краю лунки. Дули ведет в счете с колоссальным отрывом. У Вуди практически нет шансов на победу. Но он играет. Какой удар! Но ему все равно не выиграть. Победа будет за Дули. Конечно же, он получит 25 тысяч долларов. Не везет тебе, Вудпекер. Смотри. Таким образом, победил Вуди. Конец.